Ах, что изгнание, заточение захочет выручить судьба, что враг, возможно, примирение, возможно, равная борьба, как гнев его не беспределен, он промахнется в добрый час, но той руки удар смертелен, которая ласкала нас один, один, а ту. Кем полны мои ревнивые мечты, умчали роковые волны пустой и милой суеты. В ней сердце жаждет жизни новой, не сносит горести оно, и доли трудной и суровой со мной не делит уж давно. И тайна все, печаль и муку она сокрыла глубоко, или решилась на разлуку благоразумно и легко. Кто скажет мне, молчу, скрываю мою ревнивую печаль, и столько счастья ей желаю, чтоб было прошлого не жаль. Что ж, если сбудется желание, о, нет, живет в душе моей неотразимое сознание, что без меня нет счастья ей. Все, чем мы в жизни дорожили, что было лучшего у нас, мы на один алтарь сложили, и этот пламень не угас. У берегов чужого моря, вблизи, вдали он ей блеснет в минуту сиротства и горя, и, верю я, она придет, придет. И, как всегда, стыдливо, нетерпеливо и горда, потупит очи молчаливо тогда. Что я скажу тогда? Безумец, для чего тревожишь? Ты сердце бедное свое, простить не можешь ты ее, и не любить ее не можешь.